Добрый день, дорогие друзья! Снова с вами Печстрой. Сегодня у нас была сдача очередного камина, построенного в Подмосковье совместно с Виталием Леонидовичем Кострюковым, мастером по каминам, который отдал этому делу больше половины своей жизни, более 30 лет. Он занимается, так скажем, что строит камины, возводит их, воплощает в жизнь различные идеи заказчиков, и свои, соответственно. На данном проекте, этот проект был совместный, так скажем, оказывали непосильную помощь ему. Здесь камин в классическом стиле роко-барокко, оформление это мраморное и рококо, наверное. Я, если честно, не разбираюсь в этих всех стилях, но такие названия здесь присутствуют. Здесь классический камин с классической топкой. С виду очень простой камин, но со своей изюминкой. Помимо внешней изюминки он имеет конструктивные особенности, которые в принципе мало кто знает и особо не заморачиваются, помимо заказчиков и исполнителей. Поэтому здесь выполнено все, так скажем, изящно, с сохранением всех размеров, пропорций. Внутренняя составляющая техническая не совсем простая. Данный проект завершен. Буквально минут 10-15 назад была произведена сдача объекта заказчиками. Мы находимся здесь с ними буквально. Камин сдан. Заказчиков все полностью устроило, нас тоже устроила и работа камина, и внешняя составляющая. Здесь дальше будет производиться отделка короба, будет шпаклеваться и краситься, и уже потом покраска стен будет уже производиться. Мы к этому уже не будем прилагать своих усилий, это уже другая работа, другие люди будут этим заниматься. На данном этапе это мы закончили свою работу. Что еще могу сказать про камин? Камин абсолютно работает полноценно, с учетом того, что здесь диаметр дымохода не по нормам, не по стандартам. Здесь было принято несколько технологических решений, которые помогли, так скажем, осуществить работу камина в правильном режиме. Все эти технологические решения Виталия Леонидовича Кострюкова, непосредственно его наработки многолетние, поскольку он занимается более 30 лет каминами, у него большой опыт. И он этот опыт применяет, воплощает в жизнь, повторяюсь. Итак, камин классический. Пожалуйста, мы для вас показываем. Если кого-то заинтересует подобная конструкция, или у вас есть желание сделать у себя камин или другой какой-то либо очаг, мы с удовольствием вам поможем, подскажем, проконсультируем. Поскольку сейчас очень популярно, так скажем, не только камины, но и печи, различные очаги. Мы стараемся воплощать в жизнь разные конструкции по мере своих возможностей и возможностей заказчика. Поэтому, если что, обращайтесь к нам, постараемся вам помочь.